Привет. Значит, нам попал в руки вот замок Secure M, итальянский. Это из него, из самого замка внутренность. Вот так выглядит сам сердечник. И 600 вольт. И импрессия к нему. Сейчас покажу, как это все работает. Замок простой, без антипикинга. Открывается, в принципе, легко. Итак, значит, замок имеет вот такой ключ. Четыре оборота. Так, первый оборот есть. К примеру, чтобы не открывать долго, можно сейчас, если иметь две импрессии, открыть вторую импрессию, и остальные два оборота уже этими же импрессиями открыть. Ну, допустим, если у нас один импрессионный ключ, выставляем комбинацию на исходное положение и работаем заново. Все, замок полностью открыт. После открытия ключи работают без проблем. В замке ничего не повреждается. Всех, кого заинтересовал инструмент, контакты и ссылка на сайт будет в описании к видео. Всем пока.